Друзья, всем привет! Сегодня будет, наверное, необычное видео. Одно из немногих, где мы будем не просто доставать, потрошить вот эту вот орхидеечку вот из этой посадки, которую мы делали еще, наверное, в 2018 году. Мини-белую орхидею сажали сюда в качестве эксперимента. Вот в такой вот фликер подсвечник. Это орхидея под номером 156. Выигранная была еще зрительницей, подписчицей нашего канала в прошлом году из Йошкар-Олы, если мне не изменяет память. И я перед отправкой по почте этой орхидеи хочу ее достать вот из этого кашпо, в котором она у нас растет. Значит, не снимать вот эту детку, оставить эту детку прям специально для победительницы, а вот немножечко подчистить здесь основание, убрать вот этот вот грунт, который покрылся водорослями за несколько лет. Ну и, собственно, немножечко облагородить вот эту вот орхидею. То есть, по большому счету, я чищу ее, чтобы не отправлять ее вот в таком вот лохматом, непристойном виде. Ну и самому, в общем, как бы достать отсюда, из этого горшка, потому что здесь вы видите корни прилипшие. Ну и мы не знаем, что здесь такое. И если человек выиграл эту орхидею, не является, скажем, таким, знаете, профессионалом в выращивании орхидей в домашних условиях, то, конечно, справиться с такой орхидеей будет ну, очень и очень трудно, и можно будет ее, в общем, загубить. Поэтому я хочу сделать все сам, оставить лишь только детку, потому что детка еще должна подрасти, у нее еще нету корешков. Ну и подготовить эту орхидею к отправке. То есть я ее хочу почистить, сделать ей временную такую посадку лишь только для транспортировки ее по почте, ну и, собственно, подготовить ее к упаковке в почте. Если вам, друзья, такое видео будет интересно, подробнейшее, и интересно посмотреть, что там внутри в горшке за несколько лет, у орхидеи она вылезла, и уже давно нужно было пересадить, омолодить, но у нее вот эта деточка появилась, и, в общем, я отложил эту пересадку. Ладно, друзья, давайте ее отсюда немного достанем. Вот. Если вам интересно такой формат видео, то напишите в комментариях. Так, было бы вам интересно смотреть на подробный... О, да тут, друзья, она сама вылезла. Даже и не пришлось ничего делать. А знаете почему? Я, честно говоря, ну, за вот таким вот, за таким вот, смотрите, заросшим стеклом уже не было понятно, какая посадка у орхидеи. Мне почему-то казалось, что здесь она посажена у нас в одной коре. То есть кора и немножко вот циолит, да, вот такой вот. А оказалось, у нас, оказывается, здесь еще и пеностекло. И вот за счет вот этого пеностекла, посмотрите, как быстро орхидея выскочила из горшка. Я, честно говоря, не ожидал. Это просто для меня прям это, знаете, приятное такое вот событие. Так, ну что, раз уж достали, хочу немножечко подчистить тогда корешочки этой орхидеи, удалить вот эти вот старые такие корни. Посмотрите, какой грунт, кстати. Грунт у нас здесь это пеностекло. Вот оно. Раз уж мы сюда залезли, вот, я обязательно помою это кашпо. Грунт этот я уже выкину. Он, ну, в принципе, его можно использовать, если его замочить на какое-то время в перекиси водорода, подержать, чтобы перекись водорода убила всю вот эту вот накопившуюся, да вот видно, видите, зеленые, окрашивалась, накопившиеся вот эти водоросли. Вот. Упаковывать эту орхидею я буду немножечко в другой грунт, скажем, такой более доступный. Вот эти вот, кстати, корни, это корни еще мы пересаживали из кокосово-торфяного стакана, эту орхидею. Поэтому я эти корни старые вообще удаляю их отсюда.
Вот, оставлю эту орхидею только с, ну вот, такие вот не нужны. Оставлю орхидеи только корни такие перспективные. А все остальное, такое, знаете, нехорошее, я удалю. Так, вот видите, мы освобождаем немножечко деточку. Здесь корни старые. Вот эти вот. Удаляю их, они не нужны. Так, вот этот вот, несмотря на то, что он такой темный корень, он еще более-менее хороший. У самой малявочки у нас пока что я не вижу, чтобы... вот, нет, это не ее корень. То есть пока что корней у самой малявки нету. Вот, хотя... Знаете, вот, значит, я это видео, конечно, ссылку отправлю. Было бы здорово, если бы сама новая хозяйка бы посмотрела эту, как сказать, это видео, то если захочет отделить, то вот эту детку можно обрезать вот здесь вот от корневой шейки. Вот с этими вот один, вот этот вот, два, три корешка. И здесь еще вот один проклевывается. Вроде как, да, то можно оставить вот эту вот. Ну и вообще шею можно подрезать, оставив вот ее более-менее с воздушными корнями, которые, видите, начали расти. В общем, друзья, вот эту орхидею я хочу вот так вот, вот с этими корешками прям и отправить хозяйке. Не знаю, будет ли она сажать вот в этот вот фликер, что вряд ли, да, я скорее всего отправлю эту орхидею в стандартном горшке. Возьму сейчас стандартный горшок. Вот. Так, где он у меня? Вот такой вот. Мне важно просто, почему я так хочу, потому что важно сохранить вот эти корешочки, которые у нее воздушные. Вот. Максимально их поместив вот в этот вот горшок, да, вот так вот. Вот так. Так, перекись я приготовил на самом деле приготовил, чтобы эту орхидеечку обработать места срезов. Так, ну вот так, наверное, да? Да. Я эту орхидею... Единственное, что вот этот корень нужно закрутить. И один корень у нас остается вот такой большой. Так, я сейчас попробую с этим даже большим корнем эту орхидею уложить как-то. Да? Давайте ее будем вкручивать сюда. Вот так. Так, вот эти хрустят кусочки грунта. И кажется, как будто бы это... Так, ну вот так вот, наверное, да? Вот. Вот так вот. И таким образом, смотрите, мы сохраним орхидеи в целости эту корневую систему. То есть она не поломается у нас, да? Я сейчас возьму наполнитель, вот сюда засыплю. А в качестве наполнителя это будет выступать у меня вот такой вот мелкая кора. Я прям этой мелкой корой, друзья, сейчас засыплю внутреннее пространство. Вот так. И уже хозяйка этой орхидеи, она сама решит, во что, в какой грунт посадить, как посадить эту орхидею. То есть я делаю такую, знаете, походную засыпку. Сейчас вы увидите, что и как я сделаю, чтобы орхидея перенесла пересылку по почте. И мне ее надо будет утеплить,
Потому что посмотрел по погоде. В Йошкар-Оле еще прохладно. Так. Вот так вот мы это все сделаем. Аккуратненько. Кстати, в принципе, эту орхидею можно и какое-то время даже и оставить в этой посадке. Вот. Почему она так высоко? Это чтобы у нас детка, друзья, видите, не в грунт не утонула под грунт, чтобы она листиками оставалась наверху. Но зато теперь у нас те корни, которые были у орхидеи, они у нас поместились внутрь, в грунт. Так, ну вот как-то так, да, получилось. Вот, смотрите, какая прелесть. Я сейчас ничем орхидею не поливаю, не обрабатываю. Вот, по причине того, что орхидея будет в дороге, и чтобы у нее не началось никаких грибковых процессов. Так, ну все, вот так вот это будет. Так, что мы теперь делаем? А я, чтобы корни отделять, приготовил вот такую тонкую планочку, чтобы, значит, корни подсдевать. Помните, как я показывал уже в видео, как это делается? Корешок подсдевается, и спокойненько вот этой вот пластиковой такой вот биркой, это бирка, вот, отделяется корень от поверхности, к которой он прилип. Так, очень все идет прям как по маслу, друзья, честное слово. Я даже и не ожидал, что так оно легко отделится. Так, а теперь я укладываю. Процедура следующая. Делаю такие бумажные из салфеток комки и заполняю ими пустотами. Мне очень много кто получает орхидеи, выигранные орхидеи, упакованные мною, пишут мне слова благодарности за безупречную упаковку. И очень часто и много люди пишут, что никогда в жизни такие упаковки не встречали. А я, друзья, не могу. Сколько бы мне ни приходилось упаковывать орхидей, 10, 20, вот сейчас 3 десятка орхидей, мне нужно, чтобы все было по фэншую четко, чтобы нигде никаких не болтыхалось воздушных карманов, чтобы все было, чтобы вот так вот. У нас даже есть на канале видео, где я упаковываю орхидеи, цветущие, большие. Вот это видео тоже пойдет в плейлист, в котором собраны видео, мастер-классы по упаковке орхидей. Я думаю, что это будет интересно тем людям, которые увлекаются орхидеями и готовы обмениваться своими орхидеями, покупать, продавать орхидеи. Вот. И, естественно, нужен какой-то наглядное такое пособие, видео, в котором все подробно показано. И вот я теперь такой бумажный скотч использую, друзья. Вот так вот с одной стороны на другую перекидываю бумажный скотч. Вот. Все зафиксировали здесь. Теперь с обратной стороны. Вот. С обратной стороны здесь у нас деточка, поэтому немножечко мы с краю. Детка у нас вот здесь, вот она, а мы вот здесь вот сейчас ее перетянем. Вот так вот. Хопа. Важно, чтобы эта орхидея не болтыхалась.
посадке. Вот такая вот, друзья, упаковка. Если вам интересно, друзья, напишите, потому что каждая упаковка, она, вот поверьте, точно так же, как и каждое потрошение орхидеи, тоже, знаете, индивидуальные. Вот. Особенно, когда, знаете, всего у тебя 2 руки, вот, и нужно как-то все так красиво упаковать. Вот. А самое главное, чтобы это было надежно. Вот. Если это кому-то интересно, друзья, пишите в комментариях. Я буду чаще показывать и рассказывать. Ну вот как-то так получилось. Тут важный момент. Еще вот так я делаю. По периметру. По вот этому краю. По бортику. Сейчас. Ой, спасибо, друзья. Будь здоров. Вот. Она как бы, знаете, закрепляет бумажную всю мою вот эту крышечку. Хоп. И все. Как бы заклинивает ее, запечатывает. Все. Нормально. Теперь она может кувыркаться. Единственное, что вот здесь я сейчас еще, видите, из этих дырочек немножко выпотрошевывается. Это все просто делается. Вот сюда вставляется. Вот так вот. Раз. Я вставляю. Ну, обычно я сюда вставляю, когда, например, не очень хорошо, допустим, просохли корни или грунт, а уже нужно отправлять орхидею, вот, потому что другого момента не будет. И я тогда беру вот сюда снизу, делаю такой как бы подгузник орхидеи. Вот. Подгузник из... Это бумажные полотенца. Я их активно... Бумажные полотенца, либо туалетную бумагу использую. Она очень хорошо лишнюю влагу впитывает. Иногда мне пишут: Георгий, получили. Вот бумага очень влажная была. Я объясняю, что бумага, это, значит, она наоборот хорошо лишнюю влагу. То есть влага пошла не в конденсат и в грибок, да, а вот влага пошла вот в эту вот бумагу. То есть вытянула специально лишнюю, и орхидея наоборот хорошо. Вот для этого бумага нужна. Ну и плюс она своего рода немножечко еще и утепляет в том числе. Вот такая, друзья, получилась у нас. Это 156-я орхидея. Белая менюшечка с деткой. Сейчас я ее закатаю прям в большой лист. Примерно сантиметров, да не примерно, а где-то, наверное, лист у меня шириною 60 сантиметров, длиною отрезаю где-то также около 60 сантиметров, на угол кладу и закатываю орхидею в такой рулон. Вот. При закатывании листики у меня вот эти вот поджимаются, вот так вот. То есть она как бы в тубусе получается. И вот это такая оберточная бумага. Потом эту оберточную бумагу, уже такой этот из оберточной бумаги кокон, я заворачиваю в утеплитель, в серебрянку, либо в каменную вату. Ну и, собственно, все. Вот такая, друзья, у меня подготовка. Все. Всем хорошего настроения. Всем пока-пока.